Привет, друзья! Сегодня мы раскроем тайну того, почему ваша Toyota утром ведет себя, как будто переносит понедельник на весь день. Может, она просто мечтает о выходных или завтраке в постели? Давайте вместе разгадаем этот автомобильный загадочный пазл и посмотрим, что можно сделать, чтобы ваша дизельная Toyota вставала на правильную ногу каждое утро. Почему Toyota не запускается с утра, причин много, и сегодня я расскажу о самой распространенной, это регулятор давления топлива. Я вам покажу, как его правильно диагностировать и правильно заменить, чтобы в дальнейшем такие проблемы не возникали. Я Виктор, вы на канале Гаражные секреты, и поехали! Симптомы, что регулятор давления неисправен, это автомобиль с утра запускается не с первого раза, как в данном случае, либо сподхватывает и стартер крутит дальше. Так что же делать? Как установить, что это регулятор давления топлива? Подключаем диагностику, запускаем ваш автомобиль, тяжело, но запускаем, прогреваем до рабочей температуры, подключаем диагностику. Я для себя выбираю нужные себе параметры: расход воздуха, давление во впускном коллекторе, параметры форсунок, давление топлива, как фактическое, так и рекомендуемое компьютером. Чтобы увидеть перепад давления, лучше всего включить график и смотреть. На данный момент у нас минимум давления это 247 бар, а максимум 519. Это 280 бар перепад давления, что означает, что наш регулятор давления подстревает и не может точно регулировать топливо. По Toyota регламенту этот перепад может быть от 50 до 80 бар. В нашем случае это 280. Посмотрите на графике требуемое давление, регулировка давления и какая у нас теперь есть. Зеленый график это что запрашивает компьютер, синий это что у нас есть фактическое значение. Заменить регулятор давления несложно. Снимаем воздушный патрубок. Самое лучшее это сделать с помощью длинногубцев, чтобы снять хомут возле турбины. Откручиваем два болтика под шестигранник на 5, отсоединяем разъем и выбираем сам регулятор. Когда будете выбирать регулятор, прольется немного дизельного топлива. Не бойтесь. Берем новый регулятор давления, обновленный. Сам производитель нашел дефект в своем регуляторе давления и выпустил новый, улучшенный, под другим номером. Сейчас мы увидим их разницу. Все резиновые уплотнительные кольца я смазываю силиконовой смазкой,
чтобы при сборке нигде ничего не закусило. Собираем все обратно. Вкручиваем направляющие, чтобы сам регулятор поставить ровно и чтобы никакую резинку не закусило. Когда регулятор поставили на место, выкручиваем одну направляющую. Сразу крепим болтиком. Потом выкручиваем вторую направляющую. И уже все зажимаем обратно. Подключаем разъем, ставим воздушный фильтр обратно, патрубок. Воздушный патрубок вставляется вовнутрь резинка, не забывайте про нее. Старайтесь все поставить аккуратно, так как ее бывает закусывает и ее кусочки попадают в турбину, и турбина выходит из строя. Начинает свистеть, нету тяги в автомобиле. Когда все поставили на место, возвращаемся в автомобиль, подключаемся с диагностикой. Нам нужно теперь адаптировать новый регулятор давления. Нажимаем Utility, жмем Supply Pup Utilization. Далее. Адаптация прошла успешно. Теперь возвращаемся обратно в Data List и посмотрим, каков же теперь у нас перепад давления. На холостом ходу у нас перепад давления всего лишь 50 бар, что входит в норму по производителю. Ставьте только оригинальные детали, и ваш автомобиль с утра вас никогда не подведет. Если остались вопросы, жду вас в комментариях. Всем удачи, пока!